При слове Бобруйск на душе становится очень тепло. Это мой родной и любимый город. И я здесь живу с самого момента рождения. Бобруйск – это город-труженик, это город-творец. И если вот тремя словами сказать о Бобруйске, что это такое, назвать, чтобы люди поняли, что это Бобруйск. Бобр, крепость, зефир. С днем рождения, любимый город!